им летать легко. Ты остановишь время там, где очень высоко. И здесь, конечно, ближе самый звездный час. И все как будто знают, почему сейчас в небе ярче солнце светит, и все звонче голоса. Это снова ветер, свежий ветер поднимает паруса. Свежий ветер – это неформальное творчество нашей молодежи. Это наша душа нашей молодежи, которая выражает свои эмоции, свои мысли, свое творчество. Свежий ветер проводится неоднократно. Это краевой фестиваль. Ежегодно проводится муниципальный этап. Наши ребята едут на зону, потом принимают в крае участие. В прошлом году мы победители стали первые в крае. В рок номинации наша группа победила.